Вы знаете, это интересный очень вопрос. Висит на заборе объявление. Ищу молодых, энергичных, требуется партнер по бизнесу, нужен сотрудник в офис иностранной компании. Такими же объявлениями очень часто грешат наши средства массовой информации, газеты, объявления по, по трудоустройству. Значит, я могу сказать, что в таком случае это вариант, ну, если как бы не потери времени на прохождение собеседования в такой компании, то может быть еще грустнее. То есть с вас могут попросить деньги за обучение, с вас могут попросить деньги за товар который вам дадут под реализацию ну а максимальная работа которую вы можете получить это как раз там распространение китайских фонариков или там косметики сомнительного качества ну и естественно ни каком официальному оформлению никаких социальных защит, гарантиях стабильной заработной плате в таких объявлениях вообще речи нет. Я просмотрела вот газетку, которая с объявлениями, именно по трудоустройству. Вот все, что введено красным, это то, куда даже не стоит обращаться. Это вот как раз объявление типа сотрудников в офис иностранной компании. Неограниченный доход, работа нигде не берут, я возьму, обучу и дам большую зарплату. Вы знаете, золотые горы и сказочные обещания бывают чаще всего, наверное, только в сказках. Поэтому для того, чтобы получить хорошую работу, надо работать. Вот. Но если, например, вот на стене или на заборе висит объявление, а требуется продавец, особенно если это на дверях магазина, это вполне реальное объявление. Если на остановке рядом с проходной завода висит список рабочих специальностей, то это тоже абсолютно реальное объявление. Туда можно звонить и не бояться. А вот такого плана объявления это очень грустно, то, что у нас происходит. Наведенными прикладами перелик вивертів, які підстерігають недосвеченного здобувача, на жаль, не обмежуються. Минулому році в одній з програм ми розповідали про шахрайські схеми, які свого часу були дуже популярними в ріелторських конторах із сумнівною репутацією. Людині, яка зверталася до таких фірм із бажанням придбати житлову нерухомість, надавалася база квартир на вибір. Звичайно ж, не безкоштовно, але клієнт був переконаний, що все цілком законно, оскільки з ним, як годиться, підписувався договір. За отриманими номерами людина телефонувала в квартири, які нібито продавалися, але деякі з них були вже давно продані, інші взагалі не виставлялися на продаж, а деяких за вказаним номером та адресою не існувало в принципі. Коли ж обурений клієнт звертався з претензіями до агентства чи навіть суду, то з'ясовувалося, що для компенсації немає, як, власне, і самого факту шахрайства. Тому що предметом угоди були інформаційні послуги, а фірма цю угоду виконала, надавши клієнтові телефонну базу. А забезпечити реальне укладання угоди купівлі-продажу ніхто і не зобов'язувався. Приблизно у таку самопастку можна потрапити і під час пошуку роботи. Майте це на увазі. С 1 января 2013 года вышел закон о занятости населения. По этому закону любые субъекты, которые работают на рынке трудоустройства, не имеют права брать ни на каком этапе, ни на момент постановки базы данных, ни на момент э, первой зарплаты. Ни на, никогда они не имеют права брать деньги соискателя. Это вообще уголовно наказуемое деяние, это штрафные санкции от 10 минимума зарплаты, это от 11,5 тысячи гривен. Поэтому, если вам предлагают заплатить за какое-то трудоустройство и гарантируют вам это трудоустройство, то тоже не стоит абсолютно на это обращать внимание, потому что э, агентство не может гарантировать трудоустройство. Трудоустройство может гарантировать только прямой работодатель, он принимает решение. Что еще э, может произойти, когда вы ищете работу? Вот вы видите кадровое агентство, вот вам там обещают дать какое-то количество вакансий, по которым вы сможете получить э, адреса, телефоны компании. Э, чаще всего... Это фирмы-однодневки. Они снимают офис где-то там на месяц, на два, Собирают определенный там, объем денежных средств от соискателей и благополучно исчезают. Если вам говорят заплатить, ни в коем случае делать этого не стоит. То есть это сразу, сразу надо разворачиваться и уходить. В рекрутинговых агентствах никогда не берут с соискателей деньги, не предлагают заключить какой-то договор. Вообще максимальная... Максимальное количество документов в рекрутинговом агентстве – это два документа. Это анкета, если не хватает вашего резюме, и э, сгода на обработку ваших персональных данных. Больше никаких договоров заключать с агентствами не следует и не стоит. Это незаконно. І навіть якщо вас нічого не насторожує в газетному чи інтернет оголошенні, все ж таки не поспішайте з остаточними висновками про благонадійність потенційного роботодавця, принаймні, поки не відвідаєте офіс компанії та не відчуєте її атмосферу безпосередньо, що називається живцем. Те, що можна не помітити під час попередньої телефонної розмови, напевне зверне на себе увагу при найближчому розгляді. Насторожить на первом собеседовании может действительно много. Ну, самое первое, это даже вид офиса компании. Офис должен быть обжитый. То есть это не голые столы с телефонами. Люди, которые присутствуют в этом офисе, должны работать, а не ходить, слоняться бесцельно по офису. И если с вами проводят собеседование, ну, скажем так, по-хамски, или там используя какую-то ненормативную лексику, это тоже должно насторожить. То есть это не принципы стрессового интервью. Стрессовое интервью уже не модно, не популярно применять уже много лет. Вот это просто, наверное, стиль общения в этой компании. Это тоже нужно, должно насторожить. Но самое главное это то, что люди, которые работают в этой компании, можно даже выйти поговорить с ними где-то в курилке. Можно э, оценить сам вид офиса, э, манеру общения работодателя. Ну вы знаете, если у человека возникает сомнение, то Інтуїції слідують довіряти, а краще не випробувати долю та звертатися до шляхів пошуку роботи, які є апріорі надійними та ефективними. Їх чимало. І чим більше з них задіяно, тим більшою є вирогідність того, що робоче місце своєї мрії ви знайдете в якнайкоротші терміни. Сейчас существует много вариантов поиска работы. Это объявление вакансии в интернете, размещение своего резюме на сайтах работы, это средства массовой информации, это обращение напрямую к работодателю в департаменты персоналов, обращение в рекрутинговые агентства, социальные сети, личная сеть знакомств. То есть список, конечно, глобальный, и работу искать можно и нужно по этим принципам. Вот. Что я могу сказать? Иногда хороший результат очень дает вот именно прямой точечный поиск предприятий, где может быть э, задействована ваша профессия или должность. Это когда, э, это действительно редкая или специфическая профессия, то есть это составление грамотного резюме и отправление его напрямую работодателю. Ну и, естественно, ожидание или прозвон, э, какие варианты. Потом Рекрутинговое агентство – это тоже как вариант поиска, особенно когда поиск работы производится планово. То есть вы еще работаете, но на самом деле уже рассматриваете интересное предложение. В этом случае желательно отправить резюме в рекрутинговое агентство и получать предложение уже соответственно, как бы работая еще на том предприятии. Вот. Естественно, информация о вас будет абсолютно конфиденциальна, вот, но реальное предложение вы сможете получать. Часто работодатели не имеют возможности, не имеют времени, не имеют там желание заниматься первичным отбором кандидатов, проводить там оценочное интервью, собеседование. Поэтому они дают уже э, вакансию в работу рекрутингового агентства, которое э, ищет тех кандидатов, которые подходят по требованиям вакансии и проводит первичный отбор. И уже напрямую работодателю отправляет э, практически готовых специалистов тем функционалом, которые они будут выполнять на будущем месте работы. Это очень выгодно работодателю, это избавляет от такой массы ненужной временной там затратной работы. Ну, я вам просто передать не могу, когда из сотни резюме ты можешь отобрать только, там, допустим, 20 максимум. Из 20 резюме, которые ты отобрал, ты сможешь показать работодателю только 5-6 человек. То есть представьте, сколько времени потратит директор предприятия на обработку вот такого количества резюме, которое шлет обычно на вакансию напрямую. Сейчас время социальных сетей, профессиональные сообщества, где тоже размещаются вакансии. Это тоже хороший отклик дает как раз вот по поиску работы. Есть сообщество банкиров, есть сообщество пищевиков, есть сообщество медицинских представителей, фармпредставителей. То есть там тоже можно искать работу напрямую. Вот. Ну и э, обращаясь к социальным сетям, там ВКонтакте, там тоже есть группы поддержки, вот, надо не забывать о живом общении. Э, ваш поиск работы ⁇ это повод позвонить старым знакомым и дать им знать, что вы рассматриваете предложение, живое общение еще никто не отменял. Вот. Ну и поэтому сказать, какой вот способ наиболее успешный, я не могу, потому что успешной может быть совокупность всех принципов, всех способов, ну и систематическая их проработка. В такому випадку – воде та не успішний варіант. Знати собі ціну та пам'ятати про те, де зазвичай знаходиться безплатний сир. Ось головні правила, якими слід керуватися під час працевлаштування і, власне, взагалі по життю. За активного пошуку тверезого ставлення до навколишньої дійсності та віри в свої сили, ви обов'язково знайдете саме те, що шукаєте, а можливо, навіть більше ніж очікуєте. За тиждень ми збільшимо обсяг корисних порад щодо працевлаштування рівно вдвічі і поговоримо про те, як справити найкраще враження на потенційного роботодавця, а згодом як благополучно адаптуватися на новому робочому місці та працювати ефективно із задоволенням. Дивіться наш ефір наступної п'ятниці.